А возникала ли у вас такая мысль, как этот ремонт будет выглядеть спустя годы? По ламинату, Александр, немного скажите, вот летом вы говорите, он скрипит, да? Да, мы не понимаем причину, потому что мы брали ламинат проверенного производителя. Естественно, все зазоры здесь соблюдены были компанией, но почему-то в летний период температура становится 20-25 градусов, она начинает безбожно скрипеть, как будто бы у нас старый дом. Кстати, еще нюанс, вот который только что вспомнил. Вот этот, например, МДФ плинтус классический, он 16 мм, а наличник он 8 или 10 мм. Но нам зазор по периметру всей комнаты нужно сделать у ламината, согласно технологическим картам производителя, около 8 мм. Плинтус 16-мм закроет этот зазор, а наличник он может не закрыть. В местах наличниках сделайте небольшую штрабу и здесь ламинат подрежьте, чтобы не было никаких зазоров и все выглядело красиво, как на этой квартире.